Колеги, продовжуємо робочий день. Тема наступного прес-брифінгу презентація маскувального костюму гілі. До слова запрошуються координатори волонтерського руху Батальйон Сітка Наталія Колісніченко, Марина Одінцова, а також Тетяна Крупкіна. Прошу, колеги. Добрий день. Волонтеры батальона Сетка представляют вам, представляют вам маскировочный костюм гили для снайперов, разведчиков, диверсионных групп. Маскировка очень важна, не менее важна, чем точная стрельба. При ее отсутствии бойцы не всегда могут выполнить поставленные задачи. Поэтому костюмы Маскировочные костюмы очень-очень востребованы. Наши костюмы мы разрабатывали. Э, в то время, как мы разрабатывали наши костюмы, мы изучали натовские образцы, образцы э, других волонтерских групп. Э, учли пожелания бойцов. А наши маскировочные костюмы сделаны вручную индивидуально, при небольшом дополнении. Природных элементов наш костюм практически не заметен в окружающем ландшафте. Основное преимущество наших костюмов ⁇ это их легкость. Они очень удобны, легко и быстро одеваются и снимаются. Быстро прячутся в небольшую сумку, легко переносить, удобно очень. В них не жарко. Они не намокают так сильно, как другие костюмы которые сделаны из чисто из джута так как в наших костюмах используется еще ткань э, камуфляжная ткань и основа трикотажная сетчатая основа поэтому они легкие удобные не жаркие э, пользуются большим спросом у бойцов. Доброго дня. Я немножко подробнее остановлюсь на составляющих этого костюма. Значит, он выполняется на, на трикотажной ткани, можно оливкового цвета, либо камуфлированный. Вот такие вот нитки джут. Это то, что мы выбираем из мешковины. Вот. И все мешковина и Камуфлированные полоски нашиваются на вот такую ленту-основу, и потом пришиваются к деталям кроя костюма. И крой потом собирается. Значит, в этом костюме что характерно? Отличает его от других костюмов джили, изготавливаемых другими группами, это первое, то, что он собирается очень быстро, то есть внутрь заворачивается верхняя часть костюма, и он складывается и упаковывается вот в такой вот мешок компрессионный. Небольшого видно размера, можно использовать даже как подушку для бойца. Вот, значит, кроме того у нас на рукавах сделаны специальные фиксаторы, затяжки, то есть можно укоротить рукав, если по росту немножко не подходит. Мы вообще выпускаем э, нескольких типоразмеров: это 48, 50, 52, даже 60 делали. Все зависит от заказов бойцов. Значит, вот эта вот кикимора которая представлена, она в зеленом варианте. Сделано, то есть вот по сегодняшний, на сегодняшний день э, такие как бы запросы от бойцов. До этого мы делали жухлая трава и буквально через месяц опять они будут пользоваться таким же спросом, потому что трава выгорит. Вот и зимой мы делали на основе белая ткань была и э, да, с добавлением опять же джутовой нити. То есть это такой был как бы растаявший снег. Вот. На капюшоне делаются небольшие такие вот листики Вырезаем для придания объема. В общем-то, рабочая часть это голова, плечи и спина у бойца. Вот. Здесь есть прорезные карманы и супатная застежка, то есть скрытые пуговицы, для того чтобы не, не надо, не, нельзя было зацепиться за траву, за листья, за ветки. Вот. Вес примерно такой кикимор составляет 2 килограмма 200 грамм. Вот. Основа, опять же повторюсь, это маечная ткань, трикотажная. Вот. В данном случае она двухлицевая, с одной стороны оливкового цвета, с другой стороны камуфляжная. Это в зависимости от того, какой цвет надо получить, мы используем ту или иную сторону. Ну, я хочу сказать о том, что за период э, существования нашего подразделения мы э, отправили на фронт более 8 тысяч э, километров сетки. Мы еще плетем маскировочную сетку и э, около 100 костюмов. Э, каждый костюм – это душа того человека, который делает. То есть один человек от начала до конца делает костюм. И в каждую ленточку вкладывает э, свою душу, пожелания бойцам, которые э, на фронте э, молятся, кто молится. Поэтому этот костюм он как бы заговоренный. Мы надеемся на это. И, э, конечно же, рук не хватает. Сто костюмов это достаточно мало. Э, потребность очень большая. Желающих помочь мы всегда будем рады видеть. Не обязательно приходить к нам на наши точки, где мы работаем. Можно брать работу домой. То есть, как бы... Любые операции, которые нужны при подготовке этого костюма, они нуждаются в помощи. Поэтому нам в первую очередь нужны руки, нам нужен материал для этого костюма. Мы очень просим, эти предприятия, которые швейные и работают с камуфляжем, очень нуждаемся в камуфляже. Ну, также фурнитура. Ну, в общем, все, что нужно для подготовки, для того, чтобы наши бойцы были защищены, все будем рады принять от людей, которые хотят помочь фронту, хотят помочь бойцам, хотят сохранить их жизнь». Все, что интересует людей, которые хотят присоединиться к нам, вы можете найти на фейсбуке в группе «Батальон Сетка». Пожалуйста, будем рады. Каждая рука, каждая молитва, каждая мысль, вложенная в этот костюм, идея, все пригодится для сохранения жизни наших бойцов. Дякую вам, коллеги. А можете, пожалуйста, подсказать, какая цена этого костюма? Ну, себестоимость мы конкретно не подсчитывали, но порядка 600-700 гривен ⁇ это только материалы. Вот. И я еще хотела бы сказать, что э, здесь очень много труда, многих людей в плане того, что каждую ленточку надо вы себе представляете нарезать, вот, плюс мешковину всю эту разобрать. Вот. Нам очень помогал в этом Михайловский собор. Вот много желающих, которые просто приходят забирают у нас мешковину и приносят уже разобранные на вот такие ниточки. Вот. Ну и плюс конечно было бы хорошо увидеть людей которые шьют на машине для того чтобы делать вот такие как бы заготовки, потому что сама сборка костюма занимает ну, допустим 3-4 часа, если все готово. но подготовка к тому чтобы ее собрать ну, я даже затрудняюсь сказать, сколько это часов надо для того чтобы сделать. Ви також сказали, що ви в першу чергу шукаєте робочі руки, так? робочу силу. А ця праця волонтерська, чи вона якимось чином буде? Це 100% волонтерська робота. Ніяких как бы, зарплат у нас нет. В общем-то, ми стремимся к тому, чтобы то, что нужно на фронт, это все доставалось ребятам по их потребности. И все, в общем-то, кикеморы мы отправляем только на передовую, по заявке от Ребят, ЦП передовий. А і всім хочим, як найкраще з вами сконтактуватись через Facebook сторінку чи можливо є гаряча лінія, сайт е, і так далі. Ну, лучший варіант для контакту это страница Facebook, личные сообщения Батальйон Ситка. Дякую вам, колеги. Дуже цікава і корисна річ. Дякую вам. Так. Колеги, наш наступний брифінг о 12 годині.